Еще никогда Штирлиц не был так близок к провалу. Не думай на секунду свысока. Какие у тебя новости? Вот кота завел. А для чего тебе кот? Жена мышей боится. А откуда у вас в квартире мыши? Я принес. Зачем? Кота хотел завести? Мышь белая. Ну, наконец-то я нашел вас. Нет, вы ошиблись. Как? Мы не знакомы. Я тебя поцелую. Потом. Если захочешь. Криксеночек. Я здесь живу! А я по-вашему здесь не живу! А ты что, на меня сердился? Сердился! А я на тебя 3 раза больше что? сердился! Ну что? Что? Ты что, с ума сошел? Ну ты же знаешь, я люблю помучить, потерзать, поиздеваться. От тебя бы я помучил. Ничего я тебе не говорила! Я наивная, я доверчивая! Меня легко обмануть! Да тише! Я не прощу тебя! Ты чего? А ты чего? Да вот. Малый, со мной не соскучишься. Что ж ты делаешь? Да это я шалю, ну то есть балую. Ой, что делать? Алло? Алло? Что? Глянь, что делается? Короче, вон там, видишь, вот эта мишеловка подвинтает чуть-чуть, я тебя прошу. И еще у меня такие сушняки, ты свое молоко добивать будешь? Не. Ну нахер. Ну ты видел? Какую лишнюю неприязнь я испытываю, покушать не могу. Живу как бомж с этими упырями. Он вообще кошмар какой-то. Ох, не бабай. Обалдеть. Ну, смотрите, что там такое-то, смотрите. Ребята, посмотрите на этого красавца. Покажите. Господь всемогущий. Вот так вот, да из-под тишка, понимаете, вот так вот хитрожопо, так неприлично. Пожалейте сироту бесприютную. С малых лет жил в людях, ел недосыта, спал без спроса. Не досыпал, в общем, я. Кузьмой зовут? Кузькой. Можно Кузенькой. Я маленькая еще. Зырчу могу, ля. Dad, you're right. I just never really done this before. Вот потому, что вы говорите то, что не думаете, и думаете то, что не думаете, вот в клетках и сидите. Я спрашиваю, кто-нибудь дома? Нет. И не зачем так орать. Я лишь первый раз прекрасно слышал. Клад. Клад. Гони, быстрей! Да вправо, не влево! Ёшкин кот! А я про все на свете с тобою забываю. И я в любовь, как в море, бросаюсь с головой. Ну все, Новосельцев, ваше дело труба. Боже мой, какая чудовищная провокация! Судим с Василием создавшуюся ситуацию и результаты сообщим вам в письменном виде. До свидания, Люда. До свидания, Надя. Провожать меня не надо. Всего доброго. Живите дружно. И все, спасибо, братан. Обнял, поднял, все ништяк от души, братка. Рахмет, саубол, баскетбол, волейбол, гандбол, футбол, амунал, сыр, бзал, 8 блеснулгой, видал туда-сюда, видал, там всегда бан, Всем привет. Кто здесь смотрит мое видео и не подписывается? Привет.
Надеюсь, все у тебя хорошо в душе. Привет, спасибо, что ты дождался свое задорное ТВ. Поехали к шефу. В таком виде я не могу. Я должен принять ванну. Рано утром на рассвете умываются мышата и котята. И утята и жучки, и паучки. Опять ничего не получается. И так тоже не получается. Ну и пожалуйста, ну и не нужно. Я великий умывальник, знаменитый мой Дадыр, умывальников начальник и мочалок командир. Я сегодня какая-то встатая, но не проснутая. И уже устатая и не отдохнутая. Мухи? Что сделали? Понятно. Вы считаете, что я не прав. Я не буду ничего объяснять, потому что это касается только меня и мухи. Товарищи, в наш ЖЭК опять поступил сигнал из милиции. И опять на Борщева. Разрешите этот сигнал зачитать. Разрешай, давай. Афоня, иди-ка сюда, на сцену. Пусть на тебя народ поглядит. Бегу. Второго апреля сего года, находившийся на отдыхе в доме отдыха «Горный Орел», сотрудник вашей организации Борщев А.Н., будучи в нетрезвом состоянии, был задержан органами милиции за ныряние и купание в фонтане городского сквера. И когда только ты, Борщев, все успеваешь? И в фонтаны нырять, и на танцах драться. Я не прошу судьбу вернуть тебя ко мне. Я знаю, счастье не приходит каждый. Плыву по ветру, но река моя в огне. А я всего лишь парусник бумажный. В поту холодном просыпаюсь по груди. Мне не дает забыть прощальные объятия. Последний крик любви, последний прости. И тело нежное твое под летним платьем. Я не забуду тебя никогда. Твою любовь, твою печаль, улыбки, слезы. Вот как-то так, но никак иначе. Så bjällar med och vrämmer fötterna. Det är koketele, nu mai podar tu da. Så bjällar